Здравствуйте, товарищи! Дороги, товарищи дороги. Пока. Новобран, не Давай! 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 Провоцировать, так Провокувати захист противоправним дією. Провокують грубим поєдні, поэтому помні, якщо, не є приміру. Наказ начальника управління Міністерства внутрішньої справ України в Миколаївській області. У зв'язку з проведенням ретації співробітників роти міліції, громадської безпеки, особливого призначення у Великому Пласької області. Які перебувають в зоні проведення АТО наказують провести ротацію співробітників, задіяних до виконання завдань визначених законом України про боротьбу з тероризмом несення служби по охороні громадського порядку в районах проведення АТО та відряди. Скажіть, кого сьогодні yeah. по согласуванню з міністерством внутрішніх діл було прийнято рішення? направить в зону АТО для несения службы не только сотрудников, те, которые традиционно у нас выезжают, вот, но и провести обкатку так называемого сводного отряда. У нас согласно планов действий в системе антитеррора и для различного рода мероприятий чрезвычайных происшествий создан сводный отряд, куда входят сотрудники со всей области, со служб, подразделений, своеделов. Проводим периодические учения, а сейчас принято решение проверить их и как бы, обкатать в условиях, приближенных к боевым. В основу был положен принцип добровольности, поэтому все, кто едет туда, изъявили желание ехать. Вот, они будут нести службу вместе с, с подразделением роты милиции, специального назначения, с ребятами, которые будут в качестве наставников, которые будут делиться своим опытом. Вот, я думаю, ничего сложного. Не будет, а работники милиции получат бесценный опыт. Вот в условиях, которые, конечно, надо. создать и смоделировать вот, вдали от передовой, невозможно. Все они прошли обучение по специальной программе, прошли обучение по действиям солдата в общевойсковом бою. Инженерная подготовка, копали окопы, устраивали блендажи, вот, прошли в системе огневой подготовки. Обучение и были ознакомлены со всеми видами стрелкового оружия. Вот, провели учебные и практические стрельбы с гранатометов, поствольных гранатометов, вот, учебное гранатометание. Поэтому на сегодняшний день это солдаты, вот, имеющие не только опыт милицейский, но и опыт вот, хорошо подготовленного солдата для ведения общевыскового боя. Если такова необходимость возникнет. Скажите, пожалуйста, для вас это первая ротация? Это первая, первая ротация, надеюсь, не последняя. Будем нести поставленные задачи, через месяц рассчитываем вернуться домой. А Тем вы, же составом. А вы вот, ну, в мирной жизни, в милиции, кто вообще? Расскажите о себе. Я работаю в уголовном роде, 10 лет. Ну, во-первых, хочу, чтобы в стране наконец-то наступил мир, сюда не дошло в терроризм. Чтобы